Горячий авиационный привет всем, кто решил уделить еще несколько минут авиационному английскому. Надеюсь, вы делаете это регулярно, потому что именно в этом залог успеха. Напоминаю, что интерактивные задания, интересные, сложные, не очень, но которые определенно помогут вам повысить уровень авиационного английского, вы можете найти на сайте fluentpilot.ru. Там же ищите распечатку активной лексики, которую мы будем разбирать в сегодняшнем видео. А тема у нас сегодня такая: Airport Overview, общий план или общий вид аэропорта. Новые полезные слова и выражения мы будем брать вот из этой фотографии. Очевидно, что на картинке общий вид довольно крупного аэропорта. Кто не узнал, ничего страшного, подскажу. Это международный аэропорт Сан-Франциско. This is San Francisco International Airport. Предлагаю сегодня двигаться по следующему плану. И, во-первых, дать общую характеристику аэродрому на картинке. General description of the airport. Поговорить о принципиальной схеме или конфигурации полос. Runway layout. Сказать несколько слов о типе терминала. Airport terminal design. Далее поговорить о некоторых элементах инфраструктуры аэродрома, airfield infrastructure, и, наконец, мы можем описать то движение, которое происходит у нас на картинке, то есть самолеты, которые находятся на рулении. Taxiing airplanes. Итак, с чего можно начать? Это вид сверху на крупный аэропорт. It is an aerial view of a major airport. Мы видим аэродром с несколькими ВПП и пассажирским терминалом. Сам аэродром частично или с нескольких сторон окружен водой. We see an airfield with several runways and a passenger terminal here. The airfield itself is partially surrounded by the sea. При разговоре о схеме аэропорта используем уже прозвучавшее сегодня layout в значении планировка или схема. В авиационной жизни мы можем применить его, например, во фразах airfield layout, схема или конфигурация аэродрома, или aircraft seat layout, компоновка воздушного судна, схема расположения кресел в салоне самолета, или даже CBT course layout, содержание курса CBT. Скажем, что у нашего аэропорта достаточно сложная конфигурация. Здесь 4 полосы, 2 пары параллельных полос пересекаются под прямым углом. The airport has a quite complex layout. There are 4 runways which are configured perpendicularly in pairs. Расположение полос, естественно, может быть разным. Самая простая конфигурация – одна полоса, a single runway. Кроме того, принято выделять несколько видов параллельных ВПП. There are several types of parallel runways. В зависимости от того, насколько близко они расположены друг к другу, известная всем организация FAA выделяет Close Parallel Runways, Intermediate Parallel Runways, Far Parallel Runways и Dual Line Runways, 2 пары параллельных полос. Еще одна категория конфигурации полос – это полосы с разными курсами, но не пересекающиеся и имеющие условно V-образное расположение. На английском Open V Runways. В зависимости от того, в каком направлении осуществляются взлеты и посадки, выделяют Open V runways with dependent operations away from the intersection и Open V runways with operations toward intersection. Наконец, пересекающиеся полосы Intersecting runways. В зависимости от того, на какую часть самих полос приходится точка их пересечения, выделяют полосы, пересекающиеся посередине, Runways intersecting at their midpoints, пересекающиеся у ближнего порога ВПП, Intersecting at near threshold и пересекающиеся у дальнего порога ВПП, Intersecting at far threshold. Вернемся к нашей картинке взлетным полосам. Расстояние между параллельными ВПП, как, впрочем, и любое эшелонирование ВС в воздухе, это separation. Попробуем сказать, что расстояние между данными параллельными ВПП выглядит достаточным, чтобы их можно было использовать одновременно. It looks like the separation between these parallel runways is sufficient enough for them to be used simultaneously. Длина и ширина полос позволяют аэропорту принимать все типы самолетов. The runway length and width makes it possible for the airport to receive all types of aircraft. Теперь перейдем к пассажирскому терминалу и попробуем охарактеризовать его форму. Рассмотрим сначала, какие типовые архитектурные решения бывают в принципе. Airport terminal designs. Выделяют прямолинейный терминал. Linear. Терминал, расположенный полукругом. Semicircular. Терминал с так называемыми пирсами. Pier terminal. Удаленный терминал или павильон. Satellite, который может соединяться или не соединяться пирсом. With or without piers. Наконец, расположенные удаленно дополнительные терминалы – это midfield concourses или remote concourses. Очень часто встречаются сочетания этих 5 принципиальных типов. В таких случаях мы говорим, что это аэровокзал смешанного типа. An airport has a hybrid layout. Аэровокзал в нашей сегодняшней картинке как раз является таким смешанным типом и представляет собой сочетание полукруглого терминала с исходящими радиальными пирсами, причем на концах некоторых расположены вспомогательные павильоны. Скажем это по-английски. The airport terminal has a pier semicircular layout with satellite concourses at the end of some piers. Слово concourse в настоящей ситуации можно использовать как синоним слову pier. Оно переводится как вестибюль, зал ожидания, пассажирская галерея, распределительный зал. В общем, это часть терминала.
Скажем, что аэровокзалы такой конфигурации позволяют разместить большое количество самолетов. Airports of this type can provide parking space for a big number of airplanes at the same time. А можем сказать более красиво. Airports of this type of a high aircraft capacity. Слово capacity в общем смысле означает производственную мощность или вместимость, если мы говорим о некотором объеме или количестве. В авиационной лексике в техническом английском встречается очень часто, например, в выражениях fuel tank capacity – объем топливного бака, или battery capacity – емкость аккумуляторной батареи. Поговорим теперь о самом летном поле. Скажем, что многочисленные рулежные дорожки соединяют ВПП с перроном. Multiple taxiways link the runways with the apron. Отметим скоростные рулежки – high-speed exits или rapid exit runways. Они расположены под более острым углом и позволяют прибывающим самолетам быстрее освободить полосу и быстрее добраться до терминала. The high-speed exits are the ones that are connected to the runway at an acute angle. They allow arriving airplanes to vacate the runway more rapidly and reach the gate area more efficiently. Ну и скажем еще об участке ВПП перед порогом. The pre-threshold zone. Скажем, что пилоты стремятся начинать разбег из зоны перед порогом ВПП, чтобы максимально полезно использовать ее длину. Разбег – это take-off roll. Итак, the pilots tend to start take-off roll in the pre-threshold zone in order to use the runway with maximum efficiency. Так как на всех полосах находятся самолеты, мы можем предположить, что все 4 ВПП рабочие. Рабочая полоса – это active runway или runway in use. Since there are airplanes on all runways, we may suppose that all 4 of them are active right now. На полосах первая правая и первая левая находятся самолеты, которые заняли исполнительный старт и готовы к взлету. Занимать исполнительный старт – это to line up. There are airplanes on both one right and one left, which have lined up and are ready for takeoff. Другие самолеты стоят в очереди и ждут разрешения от диспетчера. ATC clearance. A group of other airplanes is staying in line for an ATC clearance. Боинг канадской авиакомпании стоит у пересечения рулежной дорожки с полосой. A Canadian Boeing is holding short of the runway intersection. Само место ожидания называется holding position. В заключение скажем, что с точки зрения пилота это достаточно сложный пункт назначения, дословно требовательный. From the pilot perspective, it seems to be a demanding destination airport. Большое количество пересекающихся рабочих полос и напряженное движение требует повышенного внимания от летного экипажа. A big number of active intersecting runways and rather intensive traffic require extra attention from the flight crew. Кроме того, близость моря говорит о том, что аэропорт постоянно подвержен влиянию сильных ветров. The proximity of the sea means that the airport is constantly exposed to strong winds. На этом на сегодня все. Не забывайте временами повторять лексику и помните, что регулярность, а не интенсивность ваших занятий – вот ключ к успеху в изучении иностранного языка. Если это видео было полезным и вы считаете, что таких видео нужно больше, то подписывайтесь на канал. Пожелания и комментарии можно оставлять внизу или на сайте проекта. Спасибо, что были с нами эти несколько минут и успехов в изучении языка. До новых встреч. Пока.